Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня в видео покажу вам, как у нас Мартуля начала ползать. Покажу некоторые нарезки того, что я готовлю детям. Также будет у нас небольшие нарезочки про новогоднюю нашу елочку, как мы ее украшаем. У нас две елочки. Елочка у нас здесь, вот эта вот белая, в гостиной стоит. И вторая елочка у нас зеленая стоит в нашей спальне. Всем приятного просмотра! Так, повесили дочке в комнату огонечки. Она у себя уже украсила Дедом Морозом, Снегурочкой, елочку. Вот, и вот огонечки ей повесили. Совсем Новый год теперь в комнате. И Марток катается. Мартуль, привет! Также я сейчас делаю детям небольшой перекус, бутерброды с колбаской и с сыром, кусочками нарежем. И хотела показать вам наши покупочки вчерашние. Купили мы вчера вот такие вот конфетки. Это наподобие Твикса, а мы все очень любим Твикс. Вафельный тортик. Это у меня уже именно дочка любит, старшая. Казинаки уже немного поели. Мармелад. M&M's. Вот такое вот ореховое ассорти. Вообще очень вкусное. Тут разные орешки и кешью, что мы больше всего любим. И миндаль, и грецкий орех. Наборчик. И большую пачку чая. Вот такие у нас бутербродики маленькие получились. Сейчас мы их в микроволновке сделаем. Приятного аппетита! Так, а я тут пока вот с горячим клеем занимаюсь. Вот потихонечку обклеиваю. Вот сейчас вот это вот приклеивается. Здесь еще не сделала. Вот здесь вот по второй штучке сделала. Уже так более-менее похоже получается. Ну вот у меня как время было, вот здесь вот немножечко вот эти вот доделала. И вот здесь вот чуть-чуточку доделала. У меня времени уже не было. Вот, ну так вот я его еще, когда все доклею, я еще сами квадратики эти, кирпичики, я их поярче белым прям покрашу. Я думаю, будет красиво. И уже надо уже скоро украшать. Время идет. Вот, еще надо вот эти вот все капли потом оттирать. Торопилась, когда красила. И все у меня так и накапало. А то, получается, вот здесь целая вот эта куча с коробками стоит, с украшениями. Ни туда, ни сюда не уберется никак. Вот. И здесь никак не доделается. Надо уже все убирать, все подготавливать к Новому году. Так, а я в процессе оформления нашего камина. Очень у нас это видео с ним затянулось. Но я думаю, в принципе, можно за 1-2 дня это все сделать. Но вот у меня времени на него вообще не хватает. Так, у нас вот он вот такой вот получается. Сегодня постараюсь внизу доделать все. И уже верхушку вот здесь освобожу. И уже будем, я думаю, скоро украшать. Завтра, по идее, должна прийти гирлянда еловая. Вот мы ее вот сюда вот сделаем. Вот. И ее будем уже украшать тоже всякими шариками, мишурой. Может быть, огоньки повесим. Вот, чтобы здесь у нас тоже было красиво. Вот. А там я еще вообще не придумала, что я буду делать. Некоторые ставят свечки, там как-то украшают. Но я думаю, мы просто оставим коробки с подарками там.
вот, чтобы как-то вот заградить вот это вот все добро. Вот, потому что я думаю, если я поставлю там свечки, у меня Степа залезет туда обязательно. А какие-то свечки на батарейках я тоже не хочу вот туда ставить. Потом эти батарейки сядут, и их потом некуда девать. Переработки у нас здесь нету, и потом я не знаю, как избавиться от этих батареек. Вот. Также у нас вот наша елочка. Я все тоже никак туда-сюда перевешиваю игрушки. Все мне никак не нравится, никак я не могу прийти к одному решению, в каком порядке надо повесить шарики. Ну, я думаю, надо просто побольше шариков купить. Вообще не шариков, а украшений. И тогда я уже смогу уже как-то что-то придумать, потому что, ну, никак мне не хватает. То ли мне не хватает вообще самих игрушек, то ли я просто не в правильном порядке их вешаю. Вот. Ну, как-то так пока. Так, я вроде бы как закончила с елочкой. Не знаю, добавила я немного зеленых бантиков и бусики повесила. Сейчас, когда получше расцветет, тогда уже включим огоньки и покажем, как она будет у нас светиться. И бусики. Я думаю, я закончила с елочкой. Больше менять я ничего не буду. Потому что это просто головная боль. Так, у нас уже с утра пылесос пылесосит. Потому что от елочек столько иголок осыпалось. Ночью у нас коты уже поиграли. Да, Степ? С елочками котики поиграли ночью, да? И у нас елочки осыпались немного. Вот убирается уже с утра. Так, вот так у нас получается потихонечку. Я думала, это намного легче все будет. И это так сложно, оказывается, ее закреплять. Хорошо, что есть большой степлер. Ну, как большой? Он бумажный, но не строительный, короче. Хорошо бы это все строительным делать. Вот. Я решила сейчас с гирлянды начать, а уже потом, если что, кирпичики буду доделывать. Вот так пока придумали сделать. Фонарик там поставили. Еще бы сверху какой-нибудь фонарик. Было бы красиво. Мартуленька, ты у меня там шарики смотришь, да, моя зайка? Моя зайка. Какие игрушечки. Не надо в ротик. Привет. Привет, моя хорошая. Шарики какие, игрушечки, да. Моя зайка. А как ты их так соединила, две сразу? Ой, какие. Ой, как интересно, да? Вот такие вот. Шарики, сосульки. Или как шишка она выглядит такая красивая. Да? Привет! Так, мы тут с детками решили поиграть в железную дорогу. И у нас вот эта сумочка, где у нас было все сложно, она начала у нас совсем разваливаться. Вот она у нас вся облупилась. И я думаю, то, что мы ее будем выбрасывать, она нам уже больше не нужна. И нужно будет придумать, куда мы будем складывать теперь нашу железную дорогу. То у нас вот было очень удобно вот в этой сумочке. Вот, а теперь у нас ее не будет, и надо будет какую-нибудь красивую коробочку придумать для этого. Типа вот такого вот пластикового, но у нас таких всего 3, и они все заняты. Так, вторая вещь, которая пойдет на выброс в декабре, это будет 2 носочков у сына. Я ему в этом году купила много носков, поэтому эти ему уже не нужны. А кто это у нас тут спрятался? Кто же это? Та-дам! Тимка, глаза светятся. Залез. Мартуля вон у нас как уже ползает. Мартуль, ты умница. Все, теперь уже не спрячешь от тебя ничего, да?
Что там? Нашла. Скользко, да, на полу? На коврике ползай. Мам, да. Вот так она поползла, да. Тебе на коленники теперь надо. Ага, и розетки все надо теперь закрывать. Да? Ку-ку. Ай, шарик. Шарики. Вот так вот она ползет, ползет. Все, теперь каждую баночку будет смотреть. Да, Марток? Вот так вот, вот так вот. Опа! Ну-ка. Вот так, молодец. Молодец. Вот так раз, и все. И достала уже. Молодец. Все, надо убирать все баночки, розетки закрывать. Все теперь надо закрывать. Теперь глаз да глаз. Да, Марток? Глаз да глаз теперь за тобой. Да? Бутылочка. А сейчас мы решили поиграть в машинки. Давай, иди сюда. Какой теперь? Садись. Чуть подальше сядь. Вон туда. Вон туда сядь. Так, желтая. Бум. И красная. И бум. Угу. Вот так, Мартуля, смотри вот это. Да? Опа! Давай, запускай меня. Опа! Чего сломал? Чего сломал? Давай я посмотрю. Вот. Ты ее не сломал. Все нормально с ней. Опа! Ну, как поехала. Опа! Мартель приехала. Ой. Так, Мартель приехала. Бум! Перевернулась. Да, Мартель? А тебя вот тут, смотри, сколько разных машин. Опа! Давай, ты ту будешь запускать, я вот эту запущу. Ой, смотри, она вон туда уехала. Под машинку, под зеленую. Достанешь? Так. Ну-ка, давай еще раз. Марток! Поползла. Все, лови. Пока. Лови. Вот, молодец. Давай. Давай, запускай. Идем. Давай. Я же жду. Ну, поднимай. Такси? Давай, желтое такси. Такси. Вези. О, спряталась. Спряталась. Доставай. Вон там синенькая и голубая, вон там. Вон там, достань, вон там две. Опа. Ну давай поменяй, да, запускай. Нет, так неинтересно. Если я либо сюда, тебе лови тогда. Ну,
спрятала. Тебе точно придется все достать 3. Давай, голубая, синяя, желтая. Вон там еще. Вот, ух ты. Вон там еще голубая. Опа! Чуть не врезали. Ты вот там под елочкой достань еще одну. Вон там еще одну. Вон там. Достанешь? Ничего себе. То красная шальная была, то желтая шальная. Куда она ездит? Она сама хочет ездить, как ей нравится, да? Нет. Так неинтересно. Да, Лавля. Ну нет, ну так неинтересно. Ну мы тогда с Матулей будем играть, давай? Мы хотим с ней тогда в другую игру поиграть. Ей не нравится твоя игра. Вот так мы играем с детьми в машинке. Степа опять хулиганить начал. Ему очень нравятся эти машинки. Вот он там начинает так это немножечко хулиганить. Да? Чего неправильно? Вот Матуль помогает убираться. Да, Матуль? Ты зачем одеваешься? Мы сейчас не идем никуда гулять. А? Нам надо с тобой прибраться, обедать сейчас будем. Вот нам эту кучу надо разгребсти сегодня. Обязательно. Получилось у тебя одеться? Но мы сейчас никуда не пойдем, что? Не получается? Ну, потому что мы, наверное, не идем никуда, поэтому не получается. Все получится. Неправильно? Да? Будем кушать? Будем кушать. Надо не будет. Дима, скажи всем приятного аппетита. Ой, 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 ой. Вот молодец. Ура! Наконец-то дождались обеда. Обед. Молодец. Вкусно. Не то, что эти банки невкусные. Что ж с ними делать, с этими банками, интересно? Котов кормить банками этими. Вкусно. Жуй-жуй. Картошка там вообще разварилась. Как капуста варилась. Вкусно. Что, рот вытирай? Ой, вытираю. Так хоть бы. Вкусно. Вкусно. Так вкусно. Так вкусно.
У меня дочка вот так вот украсила свою комнату. Тут у нее Дед Мороз, Снегурочка, елочка стоит. Она вот снежинки наклеила. Немного, правда, но я думаю, больше не нужно, потому что потом это все отдирать будет не очень легко. И огоньки. Я вечером вчера также показывала, как они горят. Вот. Красиво теперь, хоть у детей новогоднее настроение. Подписывайтесь на канал. И всем пока-пока.